Всем привет, ребята! С вами Марьяна, и сегодня я хочу рассказать вам историю моего ремонта. Та-дам! Там-тарам-там-та-там-там-там, там-тарам-там-та-там-та-там-там-там. Да шучу, на самом деле все было не так. Во-первых, это делал не я, а мои родители, и они делали это утюгом. Проглаживали и оттирали. Недавно мы ходили в магазин выбрать краску для стен. Ахайо, хайо, ахайо, ахайо, хайо, ахайо. Ну и, собственно, выбрали. Других новостей у меня нет. Спасибо за просмотр. Пока.